Никогда не устанавливай в доме камин, пока не посмотришь это видео. Из-за того, что во множестве моих домов установлены камины, они сдаются на 10-15% лучше, чем другие. Только одна эта вещь помогает мне и моим инвесторам зарабатывать на 100-150 тысяч больше в год, чем инвесторам, в доме которых нет камина. Камины не только придают стиль и шарм вашему дому, они создают атмосферу радушия и уюта. Также не беспокойтесь о безопасности, ведь современные камины обеспечены высоким уровнем защиты, но в ближайшей доступности на всякий случай поставьте огнетушитель. И запомните, стильный и функциональный камин повысит привлекательность вашего дома для потенциальных гостей. А вы бы поставили в своем доме камин? Пишите в комментариях.